Друзья, я хочу вам представить одного из сильнейших лидеров компании Oriflame, топ-100 России, топ-15 Москва регионы, ну и можно сказать по совместительству Москва-Сити, правда, но не важно. Москва-Сити? Да. Конечно, я привык. Это ты Москва-регионе, конечно. Конечно, да, Москва-Сити, ну и по совместительству мой хороший друг Сергей Рачковский. Дело в том, что Сергей сегодня у меня в гостях, в буквальном смысле в гостях у нас в доме. Сергей, для начала расскажи, пожалуйста, вот, сам представься, потому что я хотел представить, ну я думаю, что ты это сделаешь лучше, да, потому что твоя организация, она тебе роднее, и ты лучше расскажешь. Сначала параметры, просто цифры, параметры своей организации, своего бизнеса. Хорошо, не вижу никаких препятствий к этому делу, но начать я хочу все-таки немножко с другого. Я хочу сказать, что мы не просто друзья с Андреем, мы давние друзья. Не хочется говорить старые друзья. Давние друзья. Потому что мы знакомы с ним более 25 лет. Мы знакомы с ним примерно 27 лет уже в этой жизни. Это целая жизнь на самом деле. Вот. Но по поводу параметров бизнеса, один молодой человек когда-то давно сказал, что если вы найдете себе работу по душе, то вы никогда не будете работать. Поэтому когда-то этот бизнес стал для меня спасательным кругом в этой жизни, а потом он стал любимым делом. И занимаясь любимым делом, я отдавался этому абсолютно полностью. Первые годы я в принципе не знал, что такое передышки, выходные, они мне не нужны были, потому что я не уставал. И это дало свои плоды, и мне удалось построить действительно крепкую, надежную, саморазвивающуюся, достаточно большую сетевую структуру с надежным доходом, с растущим доходом. Но параметры следующие. Значит, если мы говорим про количество людей в моей сетевой структуре, это на сегодняшний день точные цифры уже невозможно получить, просто нет такой информации в открытом доступе. Да и в закрытом тоже не дают. Но где-то от 50 до 70 тысяч человек. Это вот примерно, если вся структура моя. Около 500 директоров, таких настоящих надежных, и около 1000 20% групп в структуре. А по поводу объемов товарооборота могу сказать так, что последние несколько лет моя структура делает в течение каталога товарооборот в баллах, я назову, от 2,5 до 4 миллионов баллов в каталожный период за 3 недели. Меня, в общем-то, это вполне устраивает и даже радует. Да, чтобы более понятно, ты можешь сказать, как ты сказал, там более 500 директоров, а вот параметры немножко разделить, там сколько исполнительных, да, но сказать, что в твоей команде есть все. Ну, не все президентов, президентов пока нет, пока президентов нет. Есть исполнительные директора, есть дважды бриллиантовые, старшие бриллиантовые директора. Да, 15 человек входит на сегодняшний день в бриллиантовую команду и выше. Бриллиантовые, старшие бриллиантовые, дважды бриллиантовые исполнительные директора. По регионам я хотел сказать. Давай. Что регионы представлены тоже практически все регионы России. Собачку поправить. Да. И даже некоторые страны ближнего и уже, наверное, дальнего зарубежья можно говорить, потому что есть структуры и в Армении, есть структуры и во Вьетнаме, небольшие, Украина, Беларусь, это естественно, и есть даже в Иране структуры, ну, в Иране, как известно, несколько лет назад официально офис был закрыт, но все равно структуры там работают через Армению, так что все в порядке. Так что вот охвачена практически вся Россия и даже... Вот ты сейчас сказал такую вещь, что я сейчас даже, наверное, не знаю, сколько людей, так приблизительно, да? Я вспомнил нашу с тобой первую встречу, помнишь? Да, это невозможно забыть. Дело в том, что мы с Сергеем знакомы, как он сказал, до Oriflame были, да, и вот такая вот неожиданная встреча. Я тогда был таким зеленым новичком, там на неделе-две, может быть, прошло от начала, как мы пришли. И вот на этой дорожке от метро до офиса, до поворота, прямо мы встречаемся, снимая сцену, и ты здесь, и ты здесь. А я уже был целым директором. Да, по-моему, квалификация золотого ты был. Нет, еще просто директор. Да? Ну, может быть, я не помню. И да, наверное, да, правильно. И на тот момент просто, вот знаете, когда вам рассказывают про этот бизнес незнакомые люди, чужие, там, литература и прочее, мы им верим, но все равно как-то остается немножко какое-то, может быть, сомнение, или как сказать, зерно сомнения, оно все равно присутствует. Да. И вот здесь ищешь всегда какую-то поддержку. Ну да, как я Сергея знал до этого, и в принципе в хороших отношениях были, и с хорошей стороны я его знал, я тогда сказал: Серега, скажи честно, вот честно мне скажи. Как друг. Как друг, да, потому что уже все, как бы, да, я уже не в твоей организации, к сожалению. Но скажи вот честно, вот на самом деле, есть ли здесь деньги, и вот какие параметры этого бизнеса?
На тот момент ты мне показал распечатку, у тебя было 18 тысяч, я сейчас помню, это 18 тысяч. Для меня это было вообще, ну, это были существенные деньги. Ну, по тем временам, да. По тем временам. Конец 90-х. Да, это были, ну, в принципе, нормальные деньги, это где-то была зарплата, доход, вернее, да, директор, правильно, директор. И я сказал, а сколько у тебя людей? Он говорит, ну я не знаю, точно, да, точно не могу сказать. И вот здесь я так подумал, Я помню этот момент, да. вот ты жжён, а, я всех своих 3 уже консультантов знаю. Да, по пальцам, да, где у них родинки. да. И потом, конечно же, с течением времени я понял, что на самом деле вот организация растет, люди множатся, и на самом деле наступает такой замечательный момент, когда ты уже не всех знаешь на самом деле. Потому что весь свой наш бизнес, твой бизнес вообще, если мы говорим о профессиональной работе, то он подразумевает через некоторое время при профессиональной, правильно поставленной работе, он подразумевает такой этап в развитии бизнеса, когда бизнес переходит в фазу саморазвития. Вот этим, кстати говоря, наш бизнес отличается очень выгодно от любого другого хорошего бизнеса. Я имею в виду классические бизнесы, франшизы там, и так далее. Разновидностей бизнеса много сегодня, но вот сетевой бизнес именно этим отличается. Профессиональный сетевой бизнес, который построен не на продажах, а именно на построении сети, на мотивации людей, на обучении людей, на спонсировании профессиональном. Вот, он позволяет через некоторое время перейти в эту фазу. Саморазвивающаяся структура, саморазвивающийся бизнес. Когда уже независимо от твоих личных усилий, ты продолжаешь вкладывать усилия в развитие, в построение своей структуры, но уже независимо от этого, твой бизнес продолжает развиваться за счет работы твоих учеников, твоих последователей, твоих партнеров, которые тобой же были профессионально обучены, и они уже делают эту работу не хуже, чем ты, а порой даже лучше. И ты точно уже не можешь знать, сколько людей там пришло, потому что в разных городах, в разных регионах структуры